Здравствуйте, дорогие друзья! Я вам расскажу о гвоздике. Такие бутончики маленькие, она как приправа применяется, но очень обладает множественными лечебными свойствами для вашего организма. Так что используем гвоздику. Что? Жевать нужно гвоздику. Например, если болит вам зуб, там есть эфирное масло эвгенол, которое ярким обезболивающим эффектом обладает. И там прикладываем или к десне, или в зуб ложим вот эту раздробленную гвоздичку, и оно быстро снимет эту зубную боль. А также поможет вам избавиться от тошноты в поездках. Пожуем гвоздику, и тошнота пройдет. А также можно, если у вас кашель надсадный такой появляется, тогда мы тоже жуем гвоздику, и это избавит вас от кашля.